Ты слышишь ее каждый день. И даже не подозреваешь, что это живой искусственный интеллект. Это пересмешник. Его суперсила – память. Он может запомнить до 200 разных звуков. Сирены, лай собак, скрип двери. И воспроизвести их идеально. Но это не просто трюк. Это оружие. Он копирует крики хищников, чтобы отпугнуть конкурентов от своей еды. Или подражает тревожным сигналам других видов, создавая панику и хаос. Так что в следующий раз, услышав странный звук во дворе, присмотрись. Возможно, это не сигнализация, а маленький гений-имитатор. А ты знал о таких способностях обычных птиц? Пиши в комментах.